шкафчики, вот вы когда будете с вами да, вот там шкафчик, да? Угу. да? вот там спидометр, вот спидометр, да, ну, сейчас я возьмем возьму спидометр, и какой-то возьмем, давайте возьмем европейский такой, да, вы сейчас уже профессионалы и по европейским, и по отечественным, да? Давайте я задаю вопрос. Вот. установим тахограф. Сейчас, Даже его ну, как, как надо, с датчиком Китас, да? Вот да. Датчик Китас, да? Вот он болтается. Даже вот стоит тахограф, он подключен он работает, да? Сейчас мы должны получить спидомы. Мы уже мы только что про это говорили, да? Ну вот, экзамен. Завтра конечно, сдавать не придется, да? Вот вопрос. Откуда, что мы берем и как подключаем? Питание, это бог с ним, неважно. Ну, чтобы показывал, это Арикановский, это обыкновенный. откуда? Э, вот здесь у нас континенталь да? А здесь у нас... Ну, он Обыкновенный. Какие варианты, ребята? С Д6. с Д6. Вот так прямо, да? Да. Первый раз. Ну вот, вижу, сразу видно, что. С Д6. А сюда? Ну не на D6, а на шестую. На контакт. Понятно. На фишку D, да? Хорошо. А варианты еще есть какие-нибудь? Согласны? В разъемах мы Извините? Вразима разъемах ну, Да, пока в разъемах мы Смотрите. Да. Дома, да? Я почему об этом? Потому что здесь все примитивно и очень просто, да? Когда понимаешь суть, да? Значит, есть входы, есть выходы везде, да? И... Значит, вот мы всегда говорим, если мы хотим подать сигнал, да, есть выход и есть вход. Значит, выход у нас, вы очень правильно сказали, это D6. Почему D6? Потому что это европейский тахограф. На европейский тагорах программируемый выход на D6. А в отечественный, да, берем. Берем, берем, но он здесь, да, берем, берем B6, B7, да, по-разному, бывают либо оба, да. Потому что на европейских тоговорах B6B7 тоже выход, да, но они. Эти выходы, они сквозные, непрограммированные. К выходу B6, как правило, подключен ограничитель скорости, если таковой есть, да, там аналоговый такой, скажем. А b, b, B7 там ну, просто выход, да? Еще бывает выход b не подождите, какой-то, я сейчас уже не помню, просто там 4000 импульсов, ну, значит, если константа, констант. там уже стоит, нет, не делитель, там вообще 4, преобразователь. преобразователь, да? А, хорошо, а, так, э, в спидометр нам нужно, вход, да, правильно? А мы знаем, что D6, либо B6, B7, это выходы, значит, вход у нас другой. Какой вход в тахограф импульсов? B3, B3, значит, спидометр тоже B3, ребята. Понимаете, из D6 B3. А? И, понимаете, вот, вот сейчас экзамен сдали, все хорошо, завтра можете, там, если насчет там спрашивать, насчет Миндруга, да, все сдали. Дальше. Дальше. Андрей Геймич, он уже меня знает, он поверит вам на слово. Дальше. Что такое тахограф, ребята? Кто мне скажет? Тахограф это датчик или сам контрольное устройство. Провод обязательно. и контрольное устройство. Не контрольное, а бортовое устройство. Да? Вот. И очень часто бывают такие, такие нюансы, я просто так быстренько вас спасибо, такие нюансы, что э, ребята путают, да, не только ребята путают, путают те, которые издают э, разные там, приказы да, министерства, э, путают разные контролирующие органы, они просто это путают. Почему? Такой пример у меня был. Э, машина ехала с вот таким круглым фотографом, это было в 2011 году. Там сказал вот такой на скане. Они приехали в Испанию, и там были повреждены пломбы, вот это сервисные пломбы это значит, там какой-то мастер в гараже делал, там что-то, может быть, отключатели были, но так как они получили в штраф только 1000 евро, да, значит, отключателей не было. Если были бы отключатели в Испании, они бы получили там 5 и свыше 1000 евро, да? Значит, им поменяли тахограф. Вот сняли вот тот, который здесь без пломб, да, задних, но ну, рабочий помощь. И поставили вот такой же самый, совсем новый, 2011 -го года и отпустили. Машина поехала, доехала до Польши, обратно рейс, да, делала. Польше их остановили, и полицейский пришел из задал вопроса, Ребята, а как так? У вас машина 2001 года, да? Тахограф стоит 2011 года, а в регламенте сказано, что в ЕСТР сказано, что если вы меняете тахограф, вы должны менять тахограф на... А если вы меняете аналоговый тахограф, вы обязательно должны менять его на цифровой. Там так и сказано. Может быть, не слово в слово, да? Но мысль такая. Все, и польский инспектор отнял техпаспорт, выписал там небольшой штраф и сказал: приезжайте, исправляйтесь. Да? Да, он, как правило, все дают 7 суток, да? Ну, и наш парень, да, водитель, приехал к нам. Шеф приехал, он там заплатил где-то в районе тысяч в Испании, сейчас опять падает там, еще цифровой топор да? Где правда? Кто прав? Испанцы правы или поляки правы? Как вы думаете? По Скорее правы, поляки. поляки. Нет, испанцы. Вот. Испанцы правы. Вот именно. Потому что машина утилизируется вместе с тахографом. Какой стоял, такой и должен стоять. Нет. Нет, ну, нет. Ну, как? Как? нет, По СТРу сказано так. По СТРу сказано так. Нет. вы правы, что испанцы правы, да? Но причина. Опять же, мы говорим, сказано в истерии тахограф, да? Тахограф нужно менять. Если меняем аналоговый токограф, обязательно одна цифровая. Но мы, мы, мы же знаем, что токограф — это датчик, провод и бортовое устройство, да? А испанцы поменяли только бортовое устройство. Это осталось машине, да? Правильно? — Правильно. правильно. — Значит, значит, поляки не правы. Поляки не прочитали токограф, да? Они видят, все называют это токографом, да? Ну я это называю токографом, Они вы называете токографом. Это все правильно, потому что такой сленг, да? И все, это тахограф, да? Это не тахограф, это бортовое устройство. Значит, когда мы говорим, вообще вот так вот, когда вот собираемся, говорим это тахограф, да? Но когда мы начинаем говорить уже вот какие-то правовые нормы, да, акты, да? То мы уже должны знать, что тахограф обязательно провод, датчик и тахограф. Это по в России они сами не понимают. Один раз контрольное устройство, другой раз тахограф, третий раз э, э, датчик проводит тахограф. Да? Ну, они сами там путаются, но думаю, что это из-за того, что им просто вот такой информации, как я вот сейчас даю, да, никто не Но они не понимают, не знают. Но, кстати, есть очень грамотные люди, например, Алла Петровна, да? Она да, все, все, то, что знает.